что такое успех? Plánováním, Планированием, dosažení достижением vytyčených поставленных cílů. целей. To je úspěch. Это успех. OK? A já vám řeknu, proč plánováním. И я объясню, почему планирование. Jestliže já si tu cestu k tomu úspěchu nerozplánuju, Если я не спланирую свой путь к этому успеху, tak nikdy nemůžu mít úspěch. то я никогда не смогу достичь этого успеха. Právě proto říkám, И поэтому я подчеркиваю и говорю, plánováním, планированием, dosažení vytyčených cílů. достижение поставленных целей. OK. Vycházejte ještě z jedné věci. И рассчитывайте на одну вещь. Oni všichni na vás čekají, Они все там снаружи вас ждут, aby vám ukázali, jak to nebude fungovat. чтобы сразу вам показать, как это не будет работать. Znáte takové lidi? Вам знакомы такие люди? Už jste někdy někomu řekli plní optimismu a euforie? Вы уже кому-то рассказали, переполненный оптимизма, эйфории. Mám něco nového a to je bomba, já budu milionář, budu jezdit Mercedesem. Я знаю кое о чем новом, это бомба, я буду миллионером. A on vám řekne, А он вам ответил сразу. to znám. Да, я это уже знаю. A pač. И под бац, A ty ramena, které dneska budete mít, jak tam půjdete ven, и вот плечи, которые у вас сегодня будут вот такими, когда вы будете выходить из этого зала, tak udělají. сразу же спустятся и станут вот такими. A zase v pondělí ráno v 7 hodin. И опять утром в понедельник в 7 часов утра Jak nazývající? на проходную. Na prochodnou, да. A v 9 hodin 15, 9:15, 12:30 12:30, a potom v 17 hodin domů. а потом в 17:00 домой. A dneska budete tak nabití. А вы сегодня будете переполнены оптимизмом, энергией. A právě proto vám chci říct jednu věc. И поэтому я хочу вам рассказать об одной вещи. Nevykladejte nikomu, co jste tu dneska slyšeli. Никому не рассказывайте о том, о чем вы сегодня здесь услышали. A víte proč? А знаете почему? Protože my nemáme co zatajit. У нас нечего скрывать, естественно. My nejsme ani žádná sekta, Мы не являемся какой-то сектой. Нет. ale vycházejte z toho, že oni tam čekají, aby vám řekli, Но исходите из того, что они вас там снаружи ожидают, чтобы сказать вам, že toto что это, má nějaký háček. что в этом что-то нечистое, что здесь есть какой-то подвох, Že oni znají jednoho, что они знают одного, který má ještě v garáži už 2 roky prášky na zhubnutí у которого полный гараж еще порошка для похудения, a nemůže se jí zbavit. но не может прикрыть свою задницу. Pak znal druhého, Потом знаете еще одного, který taky něco takového dělal который тоже занимался чем-то подобным, a nebyl úspěch. но он не достиг успеха. Takže si dávejte dobrý И pozor, поэтому будьте очень внимательными, abyste na něco nenarazili. чтобы на что-то такое не наткнулись. A vy mu řeknete, И никому не рассказывайте. a vy mu řeknete, А вы будете делать ЛР? asi máš pravdu. И, наверное, A v pondělí и в понедельник опять. 9:15. 9:15. A už zase začnete normální všední den. И опять начнется нормальная повседневная жизнь. A já vám to řeknu proč. Я вам объясню почему. Protože 80% lidí neumí pozitivně myslet. Потому что 80% людей не умеют позитивно мыслить. Vycházejte z toho, že lidi myslí negativně. И исходите из того, что они такие. Ale není se co divit. Но это не удивительно.
Protože jsme negativně vychováni. Потому что нас воспитывали так. Když jsme byli tak malí, Когда мы были вот такими маленькими, tak už nám maminka říkala, to nedělej, мама нам уже говорила, не делай это. to nesmíš, Это nельзя. to se nedělá. Это так не делают. A vždycky tam byla ta předpona ne. И всегда там была частица «нет». No, tak je to logické, takže jsme se to tak naučili a jsme negativní. Vždycky říkáme všecko napřed to, co je И negativní. поэтому мы были так воспитаны, мы выросли и всегда ищем что-то негативное вначале. Já vám teď něco řeknu. Я вам сейчас кое-что скажу. A to zůstalo ve mně skoro celý život. И это оставалось при мне всю мою жизнь. Já jsem měl to štěstí a seděl jsem na jedné tiskové konferenci pana Burdy. Мне повезло, я присутствовала на одной пресс-конференции господина Бурды. Říká vám něco pan Burda? Вам знакомо, говорит что-то имя? Бурда. Časopis, ženský časopis módy, Burda módy. Женский модный журнал Бурда Мода. Burda je největší nebo druhé největší nakladatelství v Evropě vůbec. Бурда это самое крупное, одно из крупных издательств в Европе вообще. Pan Burda tenkrát na té poslední tiskové konferenci odpovídal novinářům. И господин Бурда на этой своей последней пресс-конференции отвечал на вопросы журналиста. Jeden novinář zvednul ruku a říká, pane Burda, jak jste to dokázal, že jste jako jedinec vybudoval tak obrovský koncert? И один журналист поднял руку и спросил: господин Бурда, как возможно, что вы, один человек, создали такой огромнейший концерн? Как вам это удалось? A pan Burda říká, já na to nemám žádný recept. А господин Бурда поднялся и говорит: вы знаете, у меня нет никакого рецепта. Můj táta byl tiskař, Мой отец был издателем, já jsem se stal tiskařem я учился и стал издателем. a s otcem jsme budovali tuto firmu. И мы вместе с отцом строили, создавали эту фирму. Teď se ti novináři na sebe začali dívat А журналисты начали переглядываться между собой. a druhý novinář zvedne ruku a říká, pane Burda, co to je, že vy říkáte, že vděčíte pozitivnímu myšlení za svůj úspěch? А второй журналист поднимает руку и говорит: господин Бурда, как это возможно, что вы благодарны только своему позитивному мышлению за свой A успех? pan Burda říká, víte, А он говорит тогда, já jsem v životě dokázal vždycky jednu věc. господин Бурда ответил: я в жизни смог делать одну вещь всегда. Kdykoliv, kdekoliv, s kýmkoliv, o čímkoliv jsem komunikoval, Где-либо, когда-либо, с кем-либо, о чем-либо я говорил, общался, vždycky jsem se na tu věc, o kterou šlo, díval z druhé strany. я всегда на предмет разговора, на ту вещь, о которой шла речь, смотрел с другой стороны. Já jsem se vždycky díval na věci očima druhých. Я всегда смотрел на этот предмет разговора глазами других людей. Tak se tak na to ty lidi dívali a říkal, no jo. On říká, pozor, já jsem i myslel jejich hlavou. И господин Бурда тут добавил: вы знаете, я не только смотрел, но я и мыслил их головой. A protože jsem vždycky se díval na věci očima druhých a myslel jejich hlavou, И так как я смотрел на проблему глазами других людей и мыслил их tak jsem головой, vždycky v životě vyhrál. я всегда побеждал в жизни. A Выигрывал. teď vám řeknu jednu kouzelnou větu. И я вам скажу сейчас одну очень такую волшебную фразу. A jestliže se této věty budete držet, И если вы будете придерживаться этой фразы, budete mít všichni úspěch. вы все будете успешными. Dávejte pozor. Внимательно, пожалуйста, послушайте. Jestliže budete začínat jakoukoliv komunikaci a s kýmkoliv, Если вы будете начинать какое-либо общение с кем-либо, řekněte si napřed sami pro sebe, сами себе скажите в начале, co bych chtěl já что бы хотел я, na jeho místě будучи на его месте, ode mě от меня teď slyšet. сейчас услышать. Rozuměli jste tomu? А вы понимаете меня? Co bych chtěl já, kdybych byl na jeho místě, ode mě teď slyšet. Что бы я, будучи на его месте, хотел бы от меня услышать. A to udělejte. И в этом все. Protože komunikace v budoucnu Потому что общение в будущем bude pro vás alfa a omega. будет для вас альфа и омега. Vy budete muset komunikovat s lidma. Вам придется общаться с людьми. A není to jednoduché. И это не просто.
Protože 80% lidí neumí komunikovat s lidmi. Потому что 80% людей не